Друзья, приветствую! Мы будем учиться дальше. Книга «Экклезиаст». В прошлый раз мы рассматривали тему «Восходит солнце и заходит солнце и устремляется к тому месту, где восходит». Сегодня продолжение. И начинаем. Читаем на иврите. «Олех эль даром, весовев эль цафон, совев олех аруах, веаль свевотав шав аруах». Переводим. Идет оно по южной стороне мира днем и возвращается ночью. Днем и возвращается по северной стороне ночью через бездну. Проходит оно южнее. Летом и севернее зимой поднимается из восточной расщелины утром и опускается в западную расщелину вечером. Вот такая программа у Солнца. Идет к югу и поворачивает к северу, кружится, ходит ветер, а на круги свои возвращается ветер. Сфорно, Рав Овадия Сфорно, комментарий. Идет к югу и поворачивает к северу, а это сказано о движении Солнца среди других небесных тел. Нет ничего нового ни в этих движениях, ни в том, что выше их. Если же все это предназначено для бренного мира, то ведь это дурная цель, не соответствующая действию. А кроме того, это движение Солнца не только не приносит бренному миру пользы, но даже весьма вредит, потому что влечет многочисленные перемены. Напомню, что здесь речь идет снова о некой цикличности, о некой частотности. Когда мы в прошлые разы уже упоминали, немного повторю, что Солнце, у него есть орбита, своя орбита. Солнце, как послушный раб Всевышнего, который сказал ему ходить по этой орбите, он выполняет свои действия. И также пишет Рав Овадия Сфорно, что нет ничего нового ни в этих движениях, имеется в виду Солнце, что оно ходит по своей орбите, ни в том, что выше их. То есть и другие Солнца. Другие Солнца мы можем увидеть ночью, когда не светит Солнце и выходят звезды. И звезды это и есть Солнце, звезда под именем Солнце. Вот, и даже весьма вредит этому миру, потому что Солнце несет много перемен. Есть перемены времен года, есть перемены день и ночь. Это постоянные изменения, которые весьма вредят, как считает Рав Овадия Сфорно. Идем дальше. Раши. Ветер, руах, желание Солнца. Раши говорит, что ветер – это желание Солнца, как сказано, туда, куда возникнет желание идти. Ссылка на пророка Ехескеля 1.12. «И на круги свои возвращается и завтра. Весь путь и кругооборот, пройденный им вчера, повторит и сегодня». Опять мы видим цикличность. Повторение постоянное. Также я приводил пример относительно работы. Более простые примеры, чем Солнце. Мы ходим на работу. Я занимаюсь покупкой и продажей недвижимости. И я понимаю, что у меня, если объект продается, у меня есть определенный порядок действий, которые нужно сделать для эффективной продажи. Если объект нужно купить, тоже есть порядок определенных действий. То есть есть некая цикличность. Также и у Солнца оно идет по орбите, оно постоянно повторяет свои движения. Идет к югу, днем постоянно проходит с южной стороны. Поворачивает к северу, ночью постоянно проходит с северной стороны. Кружится, ходит, проходит по кругу через восток и запад. Ибо эти стороны света, оно иногда проходит днем, а иногда обходит ночью.
Это имеется в виду, скорее всего, что взгляд с планеты Земля, как люди видят Солнце на, если посмотреть с Земли. Таммуз проходит, Таммуз это название еврейского месяца, а в Тевет отходит. Ссылочка 25. Раши. Нет, не Раши. Описывается движение Солнца в северном полушарии. Восход на востоке. В течение дня Солнце движется по южной стороне небосвода и заходит на западе. В летние месяцы, как в Таммуз, когда световой день длинный, Солнце успевает днем пройти, в кавычках, и восток, и запад. А зимой, ближе к Тевету, оно встает ближе к югу, обойдя запад и восток за ночь. Далее также и злодеи. Теперь Раши пишет про злодеев. Несмотря на то, что их солнце сияет, в конце и оно закатится. И хотя иногда они усиливаются, в конце концов вернутся в свои смрадные места. Из зловония вышли они, в зловоние и вернутся. И точно там же, и точно там же, и точно так же. Немного прокомментирую. В прошлые разы мы тоже упоминали, что злодеев, когда у них восходит солнце, злодей, он грабит, он уничтожает. И казалось бы, что солнце у него стоит высоко, то есть его успех, его удача выражается символично как солнце. Вот оно высоко-высоко. Но опять же Раши повторяет, что их солнце сияет, в конце оно закатится. То есть оно закончится это время. И хотя иногда они усиливаются, злодеи усиливаются, становятся как нечто неприступное, в конце концов вернутся в свои смрадные места. Пишет трактат Авот, Перкей Авот, что человек приходит из зловонной капли, сразу начинается его отсчет времени, и в результате он окажется в могиле, там, где тело его будут есть черви, а душа предстанет перед Творцом мира. И здесь, если я точно правильно понимаю, Раши тоже напоминает об этом, что как бы злодей ни старался, будет у него эпизод, время, когда его солнце будет в зените, то есть максимально будет работать, но в конце оно закатится. Сборный комментарий Пшат. Идет к югу и поворачивает к северу, кружится, кружится, ходит ветер. Солнце всегда идет от востока к югу, с юга к западу, оттуда к северу. Раши на Вавилонский Талмуд, Рош ха-Шана 23b. Ибн Эзра считает, что этот стих не относится к солнцу. Почему так пишут мудрецы, что тут же про солнце сказано, почему не относится к солнцу? Потому что в иврите у одного слова может быть несколько переводов. И в зависимости от контекста это слово может быть и солнце, и не солнце. Вот, поэтому мудрецы видят разные темы в одном и том же стихе и предлагают свой комментарий. И вот сборный комментарий Пшат говорит о том, что Ибн Эзра считает, что этот стих не относится к солнцу. Некоторые считают, что этот стих говорит о солнце, но это неверно. Речь в нем идет исключительно о ветре. Ветер, ведь иногда он дует на север, а иногда на юг. И на круги свои возвращается так же, как и солнце.
ибо оно основная причина движения ветра. Солнце у нас причина движения ветра. И моряки знают, что ветры постоянны в определенные дни года. И на круги свои возвращается ветер. Стремление ветра выполнить свою функцию, которая была возложена на него в момент творения, обновляется и поддерживается в нем постоянно. То есть ветер, он должен дуть. Ему дали свойства, он должен перемещаться. Дворим Товим продолжает в своем комментарии линию о смерти праведников и видит в этой фразе указание на реинкарнации души. Руах в данном случае надо переводить не как ветер, а как дух, душа. Еще одна версия, что такое руах. Это душа, то есть речь идет о реинкарнации. Еще одно мнение. Мы знаем, что после смерти человека его душа еще трижды возвращается в этот мир, даже душа праведника. И тогда смысл стиха «как солнце идет днем и огибает землю ночью», чтобы вернуться к точке восхода, так и душа праведника крутится в этом мире дважды, чтобы на третий раз достичь желаемого. И потому в третий раз сказано «ходит», а не «крутится», ибо этот раз последний на дороге к совершенству. Человек приходит в этот мир, у него есть определенная конкретная цель, так же как у любой вещи, которая есть вокруг вас. Обратите внимание, что у любой вещи есть конкретная цель. Нет ни одной вещи, которая есть вокруг вас и у которой нет цели. Нет ни одной. И тем более у человека, который был создан самый последний, в шестой день творения, перед ним были созданы все остальные растения, животные, и человек как венец творения, у него тем более есть цель. И здесь пишут о праведниках, что несколько раз они приходят в этот мир для того, для чего они приходят. Ибо этот раз последний на дороге к совершенству, то есть третий раз. То есть мы приходим в этот мир, чтобы совершенствоваться. Как и что делать, это дальше мы учим. А если задашься вопросом, зачем душе праведника спускаться в мир 3 раза? Он же праведник, зачем ему? На это следует ответ, что до того дух кружится вокруг, но все еще не достигает совершенства, и лишь на 3-й раз дух возвращается на подобающее ему место. Вот такой есть комментарий, что речь идет о реинкарнации. Сборный комментарий Драш. Сказал Раби Иешуа бен Хананья: когда ветер появляется в мире, Всевышний гоняет его по горам, сдерживает на холмах, говоря: смотри, не нанеси вреда моим творениям. Коэлет Раба 1.12 сказал Раби Хия бар Танхум: Машиах, Спаситель, не придет, пока не воплотятся все души, которые были задуманы Создателем. Души, упомянутые в книге первого человека. Слово «руах» интерпретируется как «душа». Коэлет Раба 1.12 в трактате Евамот 63b. О чем здесь речь, какие души, почему они должны воплотиться? Есть прямо сегодня слушал урок об этом. Есть некое хранилище душ, которые спускаются в этот мир. Когда готово материальное тело, когда папа с мамой, муж и жена были близки, и у женщины в
в животе формируется плод, и когда готова материальная часть, в эту материальную часть спускается душа. Говорят мудрецы, что есть некий склад, это чтобы нам было понятно, некое вместилище, некое хранилище душ, откуда спускаются души в тела, которые рождаются здесь, на земле. И вот сказал Раби Хия бар Танхум, что Машиах, это Спаситель, который должен прийти, не придет, пока не воплотятся все души, которые были задуманы Создателем. То есть пока не закончатся условно души, все это звучит немножко, не понимайте, это близко к сердцу, просто как образно, что есть некий склад, оттуда спускаются души. И пока они не закончатся там, не придет тот самый Спаситель, который сделает определенные действия. Сегодня здесь останавливаемся. Напомню очень вкратце, что мы сегодня учили. Про Солнце. Идет к югу и поворачивает к северу, кружится, кружится, ходит ветер, и на круги свои возвращается ветер. Есть у слова руах, ветер, мнение, что это Солнце. Есть версия, что это желание Солнца. Есть комментарий о том, что снова мы вспоминаем про злодеев. Есть аналог с Солнцем, что иногда злодеи так хорошо развиваются, что это сравнивают с Солнцем, которое стоит в зените и ярко-ярко светит. Но все равно это Солнце заходит. Далее Солнце мы прочли, что Солнце это основная причина движения ветра. Также мы увидели комментарий, в котором говорится о том, что руах это душа, дух. И мы знаем, что после смерти человека его душа трижды возвращается в этот мир. И мы вспомнили про Машиаха, это царь, который должен прийти и сделать определенные действия в определенное время. И мы узнали про склад душ, из которого берутся души и спускаются к нам сюда на землю в момент, когда рождается ребенок, его материальное тело. Сегодня здесь останавливаемся. Ставьте лайк, если понравилось видео. В следующий раз продолжим. Тема «Все реки текут в море, но море не переполняется. К месту, откуда исходят реки, вновь приходят они». Напомню, что мы учим книгу «Экклезиаст». Это перевод на русский. На иврите это звучит как «Коэлет». Автор этой книги, его называют мудрейшим человеком, который есть на земле, царь Соломон, царь Шломо. И мы учим книгу, которую написал царь, и комментируют мудрецы. Присоединяйтесь к учебе. Будем общаться с царем. До следующих встреч.